рассмотрели маленький кусочек работы с ножом. Вы заметили, что работа с ножом это искусство. Вообще, вы должны применять навыки самозащиты, изучать их как искусство, вернее, как науку, а применять как искусство. То же самое и нож. Любой другой предмет. Мы изучаем это как науку, а применяем как искусство. А искусство, как вы знаете, оно меняет человека изнутри. Человек становится душевнее, спокойнее и добрее. Это правда. Поэтому люди говорят, что доброта человека измеряется количеством нашивок на черном поясе. Чем больше нашивок, тем человек добрее. Потому что я имею такие навыки, я понимаю, что я могу и не сделать. Поэтому я становлюсь добрее, счастливее, потому что для меня все остальное не превращено. Ну, вот эти вот работа, там какие-то вот эти нападения, это на люди с сад, честно слово. Опять же, вы можете заниматься прекрасно любым фитнесом, вы можете заниматься йогой, вы можете заниматься боксом, борьбой, чем угодно. Но не живите в радужном свете вы занимаетесь спортом, вы занимаетесь физической подготовкой, но вы не занимаетесь будо. Японцы называют будо – это путь боевой путь, путь воина. Путь воина заключается в том, что ваши занятия должны постоянно, на каждом занятии рассматривать прикладные техники сопоставимой жизни. Это удары в пах, это удары предметами, это нанесение максимального вреда придать техникой своей противник. Когда эти навыки вас составляют единое целое, вы получаете философию, получаете навыки психологии, тогда вы становитесь человеком, который владеет такими навыками. И если же вы, так, пойду на бокс, три года отучусь, буду пить. Потом пойду на борьбу, три года отборюсь, буду бороться. Потом пойду на плавание, научусь плавать. Проходит время, вы потом умираете и все. Я к чему это веду? Вы должны понимать, что чтобы вы не жили в иллюзии, Человек, владеющий ножом или другим предметом, это человек, который действительно рассчитывает на в жизнь. И если вы на улице встречаете человека и он будет стоять вот так, вы уже понимаете, кто перед вами, да? ну, Поэтому вы должны не прослушивать одно занятие, вот это одно занятие, это мотивировка для вас, чтобы вы начали задумываться, а как вы занимаетесь. Я беру нож и то же самое отрабатываю дома. Я могу запросто отрабатывать, не находясь в нигде. То, что мы делали сегодня. А сегодня мы с вами сделали позиции с ножом, стойки с ножом. Мы сами сделали первичные траектории, назвали сделали колющее движение. Мы с вами сделали технику нашей атаки с внешней, с внутренней стороны. Мы сами сделали технику захватов нож на нож. Мы с вами сделали освобождение, когда мы забираем нож, мы носим атаку. И последняя техника рассмотрели, когда нашу прекрату другу нас освобождали. Много рассмотрели, да? Два часа прошло быстро. Теперь. Какие есть вопросы ко мне? Что может кто-то хотел увидеть или услышать? Какой-то такой подвох. Просто, понимаете, есть техники для фильмов, кинофильмов, киношные. Есть техники реальные. Не бывает скрытых техник, то, что говорят, вот это мастерство скрыто. Абсолютно. Если вы льва научите наукам, он будет читать книги, от этого он не перестанет, не будет все равно будет уничтожать. Поэтому знание только умножает вашу силу. Понимаете, да? Когда вы занимаетесь, и если человек, вот мне могут сказать, вот вы учите человека с ножом, там с оружием, все, вы готовите убийство, это все абсолютно вранье. Потому что мы учимся для того, чтобы выживать, для того, чтобы мы, встретив какую-то угрозу, могли что-то противопоставить. И рассмотрение ножа в таком концепции, это прежде всего наша безопасность, потому что я теперь понимаю, что человек с ножом может сделать против меня. Я буду понимать и ожидать, что я могу противопоставить ему. Куда мне готовиться? Мы с вами не умеем бить ногами, мы с вами не умеем толкать руками, что на говоря. Мы ничего не умеем, а мы хотим противопоставить себя ножом. Это, ну, скромно, это иллюзия. Для того, чтобы противопоставить, мы должны иметь какую-то базу физической подготовки, технической подготовки, тактики и духа, морального и качества. Тогда mm -hmm. все хорошо. Что такое моральное моревое качество? Я всем рассказывал на себя на занятиях, девочки подтвердят. У нас есть червячок внутри, который живет внутри. И вот погода плохая, не пойду в зал. И червячок ваш от лени вашей распух, он там хорошо себя чувствует. Вы заставили себя, сходили в зал. Посидели, даже если вы больные, это японцы называют тренировка в зверении". Вы просто посидели, посмотрели на занятия. И ваш червячок уменьшился, ваша лень. Вы себя развили, вы сделали шаг на усилия. Потом, когда в жизни ситуация произойдет какая-то трудность, вы это над усилием всегда сделаете. А если вы эти над усилия на собой не делаете в жизни, вы никогда его не сделаете в своей ситуации. У нас есть Паша, доктор, все его знают. Это один из ведущих хирургов Анакосмы. Он поехал с женой в Южную Америку отдыхать, они перевернулись на плоту. 12 человек, из них три человека утонуло, он спас свою жену, он спас себя. И он говорит, Слава, я когда тонул, вот если бы меня не заставлял, если бы не объяснял, я бы потонул, бы смирился с этим утонуть. Но из-за того, что вы заставляли, правильно объясняли, и меня это мотивировало, я когда шел под дно, я поймал свою жену, вытащил и себя спас. Вот показатель технологии применения боевых искусств а не в том, что я его так зарядил, что он тух. Это не дух. Это неправда. Это, это, это не самая низменная часть вот этой гений вот сейчас как залежу. Вот вершина вот эта. Когда вы своими навыками оказываете людям помощь в таком размере. Понимаете, вот это правда. Когда нужно будет сделать шаг, а 90%, да 100% не делает шаг, а вы делаете этот шаг. Потому что у вас это осознанно нужно. Понятно, да? Евгений, да, не сюда, не сюда у вас скажем? Вот Евгений, вот, будущий нас инструктором, да, он тоже недавно столкнулся с ситуацией дома с поножовщиной буквально пару дней назад. И эта поножовщина, благодаря каким-то вещам, человек начинает осознавать, что происходит. Вот у тоже есть опыт влияния поножовщины на жизнь. Да? Можете сказать вам еще число, если хотите. Ну, я хочу сказать об одном, что те люди, которые носят нож, это уже Слава говорил вам, это слабость, это слабый человек, это не сильный человек. Вот. А слабость это подлость. Это удар со спины, это никогда не будет один на один, это будет из-под тишка. И э, подтверждение тому, э, я не помню уже какой период времени назад, значит, 20 ножевых ранений получил чемпион Европы или там чемпион мира по вольной борьбе. Порезали человека, 100 килограммов. Четыре человека к нему пристали он как борец, понятное дело, положил их всех в рядышек, вот так вот все. Ну, они встали по очереди, он их опять положил. Третий раз один встал с ножом и 20 ножевых ранений. Все, человек на кладбище. Вот и все. То есть, то, что я как бы хочу сказать, что мы должны быть всегда внимательны, всегда контролировать ситуацию. И после даже таких расправ, как говорится, вот вы спортсмен, вы сильный, вы уверенный в себе. Вы положили этих четверых, что вам там делать? развернулись, ушли. То есть или ушли от каких-то вот таких проблем уже смертельных, или от той же, извините, от милиции, чтобы не было разбирательств и так далее. То есть вы как бы устранились и все, и у вас как бы все в порядке. Вот. Ну вот, в общем, вот такой пример я могу вам привести жизнь. Это было у нас в Киеве. Ну, мы сегодня рассмотрели один из наиболее самых эффективных видов -поих. Значит, основное, чтобы вы понимали, если оно уже оказалось у вас в руках, вы должны реализовать его, реализовать свои намерения на выживание. Не надо бояться, там, если какой-то порезик и от крови упасть в ума. Если против вас уже конкретное противоборство, нападение, угроза вашей жизни, жизни вашей семьи, которая у вас за спиной, реализуйтесь, останьтесь в живых. Не надо бояться не надо бояться порезать себя дома, как Вячеслав говорил, нарабатываете, нарабатываете всевозможные вот различные перехваты, работы с ножами, те траектории, которые вам сегодня показали. Обычный хлебный ножик возьмите. Если вы смотрите телевизор, новости, буквально по статистике 80 до 80 процентов криминала по ножовщине проходит с кухонными обычными ножами, с заточками, с гвоздями, со спицами, а не с какими-то кухнями боевыми, там, или складными, или нескладными ножами. Это хороший показатель, с одной стороны, как мы вначале говорили, носить с собой 2-3 ножа. Это хороший человек, да. Добрый. Добрый, Добрый человек. Да. Потому что ситуации разные, разные, не, не все шипы. три одинаковые, тут слабые, здесь рапира, что то Реализуйтесь, не надо бояться, тренируйтесь с э этим. Можно поступить так, когда мы сегодня в Руслан пример был, да? Я рассказывал, а что делать, если там в подворотне много людей стоит, там, и видите, что-то какие не такие, ну, что-то может быть. А вам надо пройти туда или а домой. Что нужно сделать? Как я показывал, вы становитесь и так... И пробегаете! И... Сочиняли? Они в что ли на нас? Если уже ничего не работает, делайте так. Вот. Ну, на сегодня все. Настя, Кстати, пришла. девчонки, это класс. Кричите, Настя, помогите и лежите в комментариях. Настя еще скажет, а Хочу сказать огромное спасибо нашим инструкторам. На самом деле занятие невероятно интересно. Но мне хотелось бы, наверное, чтобы мы продлили чуть больше, чтобы у нас было больше как минимум больше. Два следующих. Четыре часа. Нет, просто может быть еще одно занятие. Все, в силу познания, мы, можно да, мы просто, скорее всего, будем повторять какие-то курсы. Вот у нас там сейчас мы уже прошли пятое занятие, пятое воскресенье, а потом мы сделаем цикл повторов. Но уже с теми нюансами, кто был, он что-то для себя повторит, а кто не был. Он что-то увидит новое. То есть мы это сделаем цикл повторов. Да? Но это может быть там нет? Ребята, тема следующего занятия. Пока уточняется, очевидно, это будут взрывные устройства. То есть как это все работает, как обезопасить себя. Вы все это можете отслеживать на нашей страничке в Фейсбуке. Еще раз повторюсь, для тех, кто хочет заниматься больше. Ребята проводят дополнительные занятия. Это понедельник, среда, пятница, 8 часов вечера. Да, а она... интересно, здесь, вы можете подойти, я расскажу. Дополнительно дам контакты ребят. Как и прежде, наши занятия бесплатные. Кто хочет, может поучаствовать финансово в аренде зала.